Разговор по телефону. Зайдете с сыном в бассейн, найдете там женщину. У нее на груди будет висеть бейджик с именем Марина. Это наш тренер по плаванию. Понял? Еле-еле нашел твою Марину. Почему? Да нет у нее никакой груди. Когда близнецы родились, их отец, научный сотрудник одного, крестил, а другого в качестве контрольного образца оставил некрещенным. А по какому поводу ты сегодня собрался пить? Да просто без повода. Я же не алкаш какой, чтоб поводом себя оправдывать. Еврейский мальчик прибегает домой. Мама, я нашел котенка. Давай назовем его Изей. Ну что ты? Изя, это же человеческое имя. Назови его лучше Васькой.